Да, правильно. Ой! Вот это да! Приятно, что у тебя прикиньте. Подожди, что-то не так, что я мал. Сидела, да, блядь? Ну вот такие дела. Едем как в кочегарке. Да, это так грязно. Приехали, сейчас бомблесных ежиков собираем. Едем как, блядь, на танке, вот, блядь, похуение. Опа. Да, ты говоришь, ты что прямо не сюда-то? Так а чего? Вот ладно. Пятница, а все вокруг пялятся. И че?